Средства против храпа. Я посмотрел, что написано в различных интернет-источниках и рекомендуют не есть плохое, пить теплую воду, много медитировать, и тогда храп сам собой как-то отвалится. Нам поможет с вами остеопатия, воздействие на подъязычное пространство, которое позволит выстроить здесь равномерно натяжение мягких тканей, что позволит уже на этом этапе начать избавляться от храпа. Практика довольно простая, хотя может быть показаться странноватой. Берем, поднимаем руками до области подъязычной кости. Другая рука берет себя здесь и аккуратненько вытягиваем чуть-чуть вперед и вниз, да, натянув подъязычное пространство. Расслабляем язык и дышим. И делать эту практику каждый день примерно по 1,5 минуты. Выполняйте эту практику и подписывайтесь на мой канал, где найдете множество других полезных видео.